стояли возле ворот, его э, понемножку распевали э, В то время по следующему тротуару двигался человек. Мой друг увидел, что э, человек движется по той стороне и э, сказал, что пойдет попросит у него закурить. В, тут потом начал текать от него. Мой друг его нас догонял. С тех пор, как ну, с того момента, как он бежал за ним, он нанес ему около 10 ножевых ранений в спину. Но тот, который текал, не остановился. Потом мой друг ближе начал нас догонять, его сделал ему подножку, тот упал. Потом мой друг начал требовать с него деньги и телефон. На что тот ответил, что у него нету. Мой друг пару раз ударил его в лицо кулаком, потом залез к нему в карман. С кармана он достал у него телефон, ключи. С заднего кармана достал у него телефон, э, паспорт. Я снял с него сапоги, именно. Развернулся, развернулись и ушли. Они пытались друга там остановить. Ну, только останавливают, если он на, ходит по городу, пробивает людей. Что можно останавливать. А сколько уже до этого, до этого мужчины, ну, сколько до, уже было? До этого мужчины он уже много кого so, Типу можна ну, красти. Ну, говорить, я знаю город нормально, і можна красти і продавати, значить ну, цього будемо їсти, діватися і за горділу хоти. Ну я подумав, ну вроді нормально підходить. Так як роботи теж не сильно хотів. Я подойшов до нього, я був геть п'яний, нічого не зображав. Підійшов до нього і попросив нього сірету. Він говорить, я не курю. І мене це роз'язливо. І я хотів його вдарити, промазав, вийшло, що він мене вдарив і почав бігти. Е... І Саша кричить, ну не прощай цього. І я побіг за, за ним. Ну не сильно біг, тому що в нього були бірці, він не міг швидко бігти. І я достав з кармана ножик. Тим ножиком, яким відкривав «Жигулі» і лади. І наніс йому три удари. Один в шию, один в бок, чи два в бок. Два в бок і один в шию. Він, виходить, вже упав і говорив, що ми ті, робимо. Ми йому нічого не відвічали, говорили, щоб він мовчав просто. Я, получается, забрал телефон у него. А... В это время, когда, вы, когда он упал, вы да. еще наносили удары ножом или э -э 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 нет? Получается, я забрал телефон, а Саша его ну, добивал или бил. Да. Чем добивал? Ну, ногами был. Ну, да. были где наверное, человека два, и после того и три. Тоже мы брали у них телефоны и деньги. Брали еще кражи, кражи с детских садиков, брали телевизоры и компьютеры. Ну і там мелке таке. А як проникали на територію? Проникали на садик через, ну там ніколи є, що ну можна заходити туди, ну немає перешкод. А некоторі заходили через забор. Скажіть за кражу ну, забор? Ми ще завершали кражі. Ну, кражі по автомобілям. Ми відкривали їх ножиком і брали з них магнітоли. Магніто... Сотрудниками уголовного розыска Центрального отдела милиции была задержана группа лиц по подозрению в совершении разбойного нападения, которое имело место еще в феврале этого года. Значит, причастность данных лиц была доказана. У них были изъяты похищенные у потерпевшего вещи, а именно телефон, рюкзак, ботинки и другое личное имущество потерпевшего. Также данные лица были отработаны на причастность к совершению ряда других преступлений, после чего их вина была доказана. В настоящее время они привлекаются по части 2 статьи 187 Уголовного кодекса Украины разбойные нападения, а также привлекаются по, за совершение краж имущественных преступлений, краж личного имущества граждан с помещений, а также с автомобилей. Эти лица сознались в совершении кражи с детского сада, куда они проникли путем повреждения пластикового окна, откуда похитили телевизор.